А где интродовой сосед? Приватно станет за пятым столиком. Сильно не прижимайся. От него несет, как от спаржи, блин. И пальцы корявые. Ты не сосед, а барыга. Дэвид Кларк! У меня тут чутка марихуаны есть в Мексике. Доставишь ее сюда к воскресенью. Заплачу за это $100,000. Это не мой участок. У тебя выбора нет. Это что за хрень? Касатку прикупил, я все же заработаю. Тебя на таможне точно обыщут. Надо замаскироваться. Бэйна? Из Бэтмена? Здесь нет наркотиков. Спите спокойно. Наркотики? Да нет, не наркотики. Контрабанда. Я еду через границу один. Хрен прокатит. Но с семьей досматривать не будут. И я хочу, чтобы ты стала моей женой. Я нанял утырка, соседа по дому и панкушку малолетнюю. Кенни, познакомься с сестрой. Всегда мечтала о сестре. Руки убери. Мы должны одеться, как образцовая американская семья. У вас прекрасная семья. Большое спасибо. Мы миллеры? Милая? Хрен соси. Извини. Ола, я тут посылку забрать приехал. Тут не чутка, ты меня подписал дури перевести. Хватит полстраны насмерть накурить. Это часть плана? Вы можете остановиться с Фиджеральдами сегодня. Когда проживете вместе столько, сколько мы, будете искать повод взбодриться. Никогда других женщин не трогала. Думаю, переживу. Ну что, поменяемся? Да. Ну что же? Мне нравится твоя семья. Это ракета или... Я знаю, это огурец. Они интересные. Большой черный теннис. Это скейтборд. Скейтборд, здорово. А, точно. Большой черный скейт. У нас стреляют. Давай. Кенни тарантул укусил. Мать его за ногу, как же больно. О боже, дай посмотреть. Не покажу. Будь мужчиной, просто спусти штаны. Член мы уже все видели. Мы уже... Как он там, я боюсь смотреть. В рот меня. Все нормально. Да ты посмотри. Нет, ты я говоришь... смотрю. Все так страшно? Кенни в порядке. Значит, мы украли у наркоторговца. Вы умрете, всей семьей. Да мы не настоящая семья. Моя жена дешевая стриптизерша. Тогда докажи. Прояви уважение, она твоя мать. Не похоже, что ты все проработал. Расслабься, может музыку? Я видел вчера радугу у порога. Приливы и отливы мелькают семеня. 10 оттенков серого моя дорога. И я молюсь, чтобы все они покинули меня. И яркий светлый день в награду за тревогу. Down, down, down.